Ну что, первая нормальная рыба в этом сезоне. Ну-ка, шевельни для штанов, побегай. Грамм 400 такой серьезный головлик. Картошку я передержал. Но кто знал там, кто ж знал, что 25 минут для нее много. Собирался вообще уезжать за безнадёйкой, но этот головлик как-то дает азартик. Ощутимый такой. Еще таких 5 штук, и можно коптиться завтра будет.